Всем привет! Сегодня у нас 4 листопада. Я шукаю. Погода, конечно, гидка, пасмурно, сыра. И из-за всего и холодно. И попалась мне уже монетка. Ранний советик. Две копеечки, по-моему, 30-го года. Вот она. Я ее не мыл там она. Какой смысл? Она такая вогнутая немножко. Ну какая попалась. Хабарницу я забыл в рюкзачку, то пока пока положу в карман. Но обычно кого-то такое случается, что я забываю хабарницу в рюкзаку, то я потом не нахожу, но это нашлось, хоть и забыл. Буду искать дальше. Попались такие вот часики. Ну, вот это в 90-х годах такие были модные. Электроника. А сейчас они вообще средневековье какое-то. Ну, я еще коли в школе учился, это такие, такие насылы. Так, ну, поищем дальше. И вышел что-нибудь путне найти, это попадается всякая сранька. Ну так, блеснуло желтеньким трошки, блеснуло. Так чего люди умирают, а вот так вот блеснуло желтеньким, инфаркт и все. Буду дальше искать. Не знаю, что это, но вот такой у меня сигнал. Может и мусор, может, но ну, надо копать. Надо копать. Выкопаю. Покажу. Ну, скорее всего, что мусор. Вот она монетка. Вот она лежит. Я еще не знаю, что она. Вот она. Что это за монетка? О, большая. Что она такая? Царская а его просматривается. Капуста чеша. Ага, две копейки. Ну, капуста похоже. Ну ничего. Хоть и капуста, но... А какой год тут? Не видится, а Двенадцатый кажется. Кажется, двенадцатый год. Ну, сейчас я ее помыю и потом еще раз покажу. Ну, сохран такой нормальный. Год видно. 1817. Вот. Вот такая хорошая монетка. Нередкая, но... Монетка. И тоже хорошо. Так что. Будем дальше искать. Надо вот тут еще прибором проверить И все таки был вот в этих таких вот кустах откопал вот такой вот похоже что был маленький ножичек Я начал даже подумал что наконечник стрелы но но он тут конечно с утратами, ну видно. Видно трошки. Такой был ножичек. А тут искать не получается. Тут такие хащи, что можно там и застрять. В прямом смысле. То уже воно уже нехай там остается, если там что есть. Какие тут места Вот то Шелковица старая Ей, может быть, ходил 200 а может и больше Вот, ну тут ходили, ходили здорово но попадается все равно что Вот это я только что нашел нашел вот такую обувную набойку она не старая. Ну так, может, ранние советы. Может там какой-то там конец 19 века, не знаю. Ну. Не старая, Это такой... У нас такие есть, я врать не буду. Вот. Остались еще сигналы. Так что буду еще искать. Сегодня пасмурно. Солнышко похоже, что и не будет. Пасмурно их и холодно. Вот а это так шелковится. Сколько она всего видела на своем веку. Це ей сама мало лет 200, а может и больше. Да, дуже-дуже стара. Но остальные дерева похоже, что лесник был прав, что тут лист саженный в 1880-х годах. Но я с ним спорить не стал, потому что я знаю, что тут был испокон веков и, и ригный лист. Ну, видно, к тому времени повырезали на дрова, тогда же не контролировал никто этот процесс и пожары случались, и, видно, потом садилися. Но ну, вот эта шелковица, она тут давно уже растет сама. Вот. А на этих местах вот тут вот наконечники стрел находили железные. Бывает, что если хороший выход, то и, и, и два, и три наконечника находили. Может что-то и я сейчас что-то найду. Ну, не сегодня, но вообще. Сегодня я пока тут так по опушке планирую. Больше по опушке. А на опушке там монетки. А вот тут вот, уже вот так вот. Тут попадались а наконечники. интересные места. Тут кова не было полно. Там она и сейчас попадается. Но уже не в таком количестве. Ладно, буду я еще искать. Время есть. Поищу их. Ищу. Только я прибор включил, немножко прошелся и монетка попалась. Ну так оно сейчас. Ни о чем, но все равно приятно. 15 копеек 56 -го. И сохранчик такой он. И видно все. Ну. Что, же монетка, что же Тоже. Конечно, не то, не, не то, что хотелось, но попалось недалеко от той шелковицы. -то попалась все равно. Вот такие Тер... терно, терн, терн, правильно. Его уже можно есть, он уже не такой терпкий. Вот такие тут ягоды. Я что-то нашел. Что-то нашел. Сейчас буду показывать. Я еще сам не знаю, но ч ⁇ -то нычка. Что там за монеты? Дивиться. Шо, да? А, это ходячка. Окулечку. Окулечку. Ходячка. Э. Ходячка, блин. Это кто-то хабаря давал. Вот мне везет хабари находить. Так, сейчас я проверю еще ямку. Ну там еще есть, короче. Вот так, вот так она. О! Кто-то! Вот их кто-то закопал! Да, сейчас я там докопаю и потом покажу окончательно, что я тут нашел. Вот такая, вот такая беда! не везет мне никак. Нет, чтобы это были серебряные какие а это золотые. А мне попадаются вечно взятки. Взятки. Вот это ж, это ж балуете лесного дедушку. Он теперь балованный стал. Он теперь ему вот эту, такую ходячку він не хочет брать. Ходячку закопал, то можешь и в лес не идти, потому что можно и потом... И не выйти из него. Лишоки затащит. Ему как бы валюту закапывают. Та такую валюту, чтобы каких-нибудь экзотических стран, о, я такую люблю потом находить. А что ж, это ходячка? Ходячка ⁇ это такая. Лісовичок уже балованный стал. Это не это. Еще тут главное, что и два поздних совета, копеечку. 76-го года две копеечки тоже положили вот такой мешочек я сюда их и, и, и сложу, и назад бы у меня их хабарные сегодня не поместится ну такая конечно бюрократию коррупцию тут у лиси развелы это ж так вот расстройство я думал что, что что то нашел там по крайней мере хотя бы Ранние советы, думал, серебряные, вот это беленькие там кулечку а, ну. ну те ну ладно будем дальше искать а вот там вот на дереве то для пчел наверное такая коробочка Бо я сначала думал что типа с такая дырочки то немає Чтобы птичка залазила Значить, то ящик для пчел. там де там зовсім маленька девочка єсть. Так Так що тут люди шукають, шукають і знають, що як взятку не доси, а то в ліс приходять сразу, закопали мішечок, монеток і пиши шукать. Шукають тут, не тільки я один. Шукают.